Метадон синтетичний наркотик. Використовується як замінник героїну у лікуванні людей хворих на наркоманію. Але організм людини теж звикає до метадону. Ломка триває в п'ять разів довше, ніж від героїну. Відмовитись від нього повністю дуже важко. Добре, Наталія Королівська. що... Вы должны понимать, что со следующего года эта программа начинается финансироваться за счет государственного бюджета. То есть государство станет официальным наркоторговцем. То есть мы тогда должны создавать комфортные условия наркоманам, да? взять все 150 тысяч, всех кормить наркотиками, селить в хороших гостиницах и рассказывать, что таким образом мы будем бороться с ВИЧ, будем бороться с туберкулезом и тем самым рекламировать наркоманию в нашей стране. То есть мы должны прекрасно понимать, что это в коррумпированной Украине будет легализация наркоторговли. И этого допустить нельзя ни в коем случае... Наталья, так что вы предлагаете Верховной радио обсудить этот вопрос и может пойти по российскому пути? Да, Хотя пред... Евгений сказал, легко запустить, невозможно практически. Избавиться. Невозможно будет, когда мы уже действительно пойдем за бюджетные деньги, финансировать метадоновые программы, когда это полностью будет под контролем чиновников, и когда это станет одной из основных программ обогащения в нашей стране.